сердце. Сердце костра. Сердце, видите. То есть свой организм. Чуть в бок, влево, вправо. Маленько уже отклонение. Но факт надо учитывать, что подувальце. Сейчас я обойду и покажу вам подувальце, чтобы было. То есть у ноги. И бревна должны быть сырыми. На это надо учитывать. Все жестко. Вот обходим подувальце смотрим. Подувальце. Вот подувальце снизу как работают. Видите? Вот. С этой стороны вот подувальце. То есть бревно это вообще сырое. Достато из ручья. Лежит. Вот. И тут надо посмотреть тоже на этажность съемки. Ну, только не на этажность даже. Этажность называется. То есть два бревна лежат. Одно на другом. То есть это поперек лежит. Вот. Но еще и костер у нас получается не только тангентальный, но и радиальный. То есть если вот тут лежишь, спишь, то есть отбой тепла идет именно сюда. То все создает между собой, они вот эти квадратики отскакивают. Вот, если даже елка и смоляные кармашки там есть, то они будут на себя отскакивать. А это на вас никогда по радиалу она лежит, видите? Радиальный у них. И на вас не отскочит. То есть если тут лежанку сделали, тут все будет хорошо и долго греть. Хватит на всю ночь, на зимнюю ночь. Ну вот такой вот костер, ребята. Под названием действительно Надья. А не то название, которое, как говорят, бревно греет бревно. Утро, ребята, наверное. Время сколько видно. Чай у нас замерз. Окружение тайги. Получилось так сейчас. Сейчас проверим без пушки. Да, стоит. Времечко. Природа. Чай замерзший. Красотища, ребята. Таежный костер. Вот с отбойником, верхний отбойник. Вчера было не видно. И тут все сделано четко. Сделано подувальце. Видите, внизу. Вот так вот. Сам костер. Красавчик. Вот чай. Вот такой красоте. Просто прелесть. Наш чай. Замерзший. Замерзший. Вот, ребята, кривая пихта. Выпал снег. На дне аккумуляторы уже закончились. И посмотрите, как тут все красиво. Просто прелесть. Вытащил? Но да отпусти. Отпускай. Маленький, вон какой. На фоне давай и Кинку покажу, он большим будет казаться. О, давай. Пускай. Поплыл. Во-во-во.
пониже маленько сделай. Так. Вот с рекой. Вообще наслаждение. Какой парус, посмотрите. К семейству. Отпустили, Да. нашего достали. К лососевому относится. Вот такой кадр. Вот дудочку такую. Сейчас посмотрим, как раздуется. Нагибаться не надо. Из ребра плотника. О, костер пошел. Эти по всегда сырое бревно нижнее. Верхнее тоже стоит пародиально. Ну вот и все. Готово. Так, ребята, что по болотнику сказать? Короче, есть у нас болотники еще советские, есть такие. Ну, вот такой болотник берег я его. И что получилось? Вот смотрите. Вот такая вот штучка. Где она? Вот видите, перетерлась и все. Хотя болотники совершенно новые. Я их хранил. И ничего не получается, короче. Вот так. На этот вроде целый. А, тоже видим, да? Косяк. Ну вот по болотникам. Надо брать эти болотники нормальные. Советские черные болотники. Идти по тайге. Вот. Вот такие болотники нужно брать. Да, ребята, вот идет снег. Вообще видите, какой фон. Все в снегу. Вот так все это смотрится. Снегопад. Вот такая красота. Эти упавшие. Вот, все вот так смотрится. Вот так. Красиво. Ребята, такая красотища. Место Китра. Китры. Место красочное. Вот, ребята. Вот такой пейзаж еще раз. Место кедр. Кривая береза. Ладно, пробрасывать спиннингом. Пробуем. Есть ли рыбка или нет. Красотища вот такая. О, он зашел. Так вот, глубоко. В забродниках. Красота. А? А, понятно. Это показывали уже тоже. О, в забродниках. Вот так вот. Вот в такой красоте. Красиво. О, пришли. Мы стоим. Ой, сейчас посмотрим, сколько у нас времечко. О, 4 часа. Ну, вот такая вот штука, ребят. Ну вот, ребята, вверху видите чага, но ее не достанешь. Вон там вверху. Вот тут. И подойдем к березе поближе и посмотрим. Это, по-моему, капа-корень. Здоровый капа-корень. Ну, посмотрим. Сейчас. Да, веточки, видите. Капа-корень пророс. Сама береза как бы погибла. Получилось. А капа-корень, веточка проросла с него. И маленько, видите, почки. Сейчас покажу. Вот почки видно. Вот почки, видите. Ну, такой здоровый кап на этой березе. Ну, вот такая штучка. Кстати, такой. Да, ребята, наступила темнота. А еще дел покушать, сварить, костер сделать, рыбу почистить. Ну вот, столько дел. Жена
отправила полотенцем, что-то булькает. Так, открываем. Костер у нас такой здесь. Со 2 числа мы здесь уже. Неужели она нам... Опа, записка еще. Записка даже. Записка. Ребята, подумайте. О, первачок.